Приветствую вас, мои дорогие. С вами, как всегда, ваш астролог и таролог Арина Неизвестная. Сегодня расклад сделаем. Стучит, гремит, на пороге стоит. Да? Давайте такой сделаем расклад. Запишу сейчас сначала сигнификацию, как вас карты увидят на сегодняшний день. Кто вы? Узнайте сигнификацию себя, значит и весь расклад тоже будет ваш. Итак, так, надо вот это вот брать, чтобы она не мешалась. Кто у меня пришел на расклад? Сейчас. Кто у меня пришел на расклад? Кто вы? Человек, который идет в новое, обнуляется. Ну, сейчас, знаете, такое настроение, как будто да пошла она все нафиг вообще. Поболело и прошло, песня-то есть, да? Что это такое у вас тут? Ну, что-то вы устали, это эмоции здесь вами руководят. Что-то, знаете, не двигалось в более спокойной, что ли, в более спокойной эмоции что-то не двигалось. Это, скорее всего, связано с каким-то человеком. Вот. И вы сказали, да ну нафиг, вот оставляйте это все спиной, я больше не хочу утопать. Пойду в новое неизвестное. Обнулились такие, знаете, вот сейчас сразу со старшего аркана ваша сигнификация началась. Вот вы прямо здесь и сейчас, да, вот, находитесь. Да что, блин, я страдать, что ли, буду? Вот, вот что-то такое, короче, вы больше не хотите. Куда идете, пока не знаете, но у вас есть светлая надежда на будущее, да, у вас тут у дурака, у него платье украшено вот этими символами, которые символизируют опыт, да, вот. Есть доверие к высшим силам. Все, что не делается, все к лучшему, соответственно, лучше неизбежно. Да, впереди непонятно что, вот, но у меня есть вера в более лучшее, в более светлое. Я у себя одна или один, да, соответственно, я не пропаду, да, мне надо себя беречь, вот, чем вот в этих вот всяких негативных эмоциях каких-то утопать. А что вызвало ваши негативные эмоции там? Отсутствие понимания между... Вот здесь вот любовная тема. Она у меня вот в последнее время на раскладах-то очень сильно вылазит, ваша любовная тема. Встретили, возможно, человека очень близкого по духу, да, с которым все хорошо, но вот что-то здесь не двигается в лучшее, да, нету понимания, нету, возможно, взаимности, да, какой-то. И вот вы сказали, да, гори оно все огнем, да, я не буду я больше вот в этом вашем болоте копаться, ковыряться, все, надо оставить. У каждого свое, да, но здесь все-таки мне идет чувственная сфера, такая, тема отношений. Блин, подзависаю что-то сегодня маленечко, может, не выспалась, я сегодня что-то легла под утро уже, только смогла заснуть, но в 9 утра уже встала, и маленечко куматозная такая сегодня. Так, хорошо. В чем вы увидели, что нету здесь понимания? Ну вот не это человек, возможно, в прошлом как-то проявлялся, эмоции, да, вам дарил, тут он перестал, да. Правда, он и так попажу, да, немножечко-то эмоций, как-то встретиться хотел, комплименты говорил, а тут что-то, видать, замолчал. Ограничил вас. Четверка это всегда ограничение. Да, вот, такое ощущение, как будто человек ушел в такое. Вот, мне времени хватает только на самое необходимое. Пентакли это не всегда деньги, это еще и время, может быть, да. Мне вот хватает только на все самое необходимое, то есть время. То есть у меня тут своих дел полно, на тебя времени как бы нету, да. Ага. Что еще у вас это сподвигло? Вы задолбались уже, что у вас вечно все кто-то что-то уносит, тянут ваше время, ваши какие-то вот хитрые разговоры, манипуляции, обманы, да, какие-то такие вот. Ну, вы просто больше не хотите, чтобы вот это было.
Ну и с какой надеждой на будущее, во что вы верите, куда вы движетесь, как вам кажется? Где легче будет, где вы не будете уже вот этот вот вечный перегруз, да. Жезлы это еще иногда, знаете, это про кровь, да, давление могло быть, да, вот уже вот от этих вот всех вот переживаний каких-то, вот, ну, от этой ситуации, да, вот вы чувствовали уже даже, что вы теряете энергию, вот, такой перегруз был, вот, ну, вы вот, главное освободиться, мне должно быть легче, что это я тут все на себе тащу, да, зачем тащить, ради чего, ради человека, который на тебя не может 15 минут в день найти, чтобы хотя бы позвонить, а он вас здесь ограничил вообще. Свое, главное дело, что-то, может быть, получил, ну, знаете, вот такое ощущение, как будто вот, когда ему надо, звонит, да, и ваше время берет. Ну, и вы там, возможно, летели даже несмотря на свои дела. А тут он, когда ему надо, он ограничивает вас, да, куда вы идете. Это что значит? Ну, как сказать, маг перевернутый. Ну, знаете, я не хочу действовать в сторону этих отношений, вот как я, в принципе, и говорила. Да? То есть здесь, может быть, даже вы слегка манипулируете. Вот. Но просто это из-за усталости. Вы, вот, вам надоело быть уставшей, разбитой, там, какой угодно. Вот. Ну, такая здесь вот история у нас показывается. Сразу тему отношений, видать, она для вас сейчас очень актуальна, но опять же, вот вы, говорю, вот решили освободиться от этого. Просто потому, что уже надоело, да, то есть хочу спокойной жизни, что ли, более легкой. Нафиг мне эти отношения ваши говняные нужны, да? Ну ладно. Узнали себя в сигнификации. Давайте смотреть, что у нас стучит, гремит, на пороге стоит, что вот уже произойдет. Ну, люфт времени примерно 10 дней. Конечно, в энергоинформационном пространстве нету времени. Это время придумали люди, чтобы как-то, да, для себя. Вот. Но есть событийный ряд, да, который вот, ну, и мы закладываем то, что вот уже образовалось и вот в пространстве, оно просто должно проявиться в вашей жизни, да, ну, примерно это в течение 10 дней. У кого-то это может уже сегодня произойти, если у вас там жизнь такая более активная, да, вот, это у кого-то может уже и сегодня произойти, у кого-то, там, кто там домосед, да, там работа, дом, работа, там ничего никуда не хожу, вот, кто у нас отшельник, да, у вас это может растянуться на побольше, на 10 дней. Так, что у вас стучит, гремит, на пороге стоит? Совсем скоро. Тайны какие-то, тайные общения, может быть, у кого-то эзотерическое общение, да, вот, ну, кто, я знаю, что меня смотрят и тарологи, и эзотерики, ну, смотрят, да, коллеги, вот, ну, может быть, это вот какие-то вот, ну, 12 это птицы, это всегда общение, да, и это либо тайное общение, либо эзотерическое общение, мудрость какая-то. Давайте подраскроем. Что у вас тут стучит, гремит, на пороге стоит по совам. Это прошлое. Вот эта вот карта выпадала в сигнификации. Вот, скорее всего, здесь... Нет, вот, может быть... Может быть встреча. Вот может быть и встреча, но она какая-то тайная. А с кем встреча-то?
Вот кого вы сейчас вот защищаетесь, кого вы не выбрали. Того же чувака, что ли, показывает, от которого вы тут ушли. Ну и что вам эта встреча даст? Ну, вы поймете, что все осталось по-прежнему. Вот ощущение подвисшести какой-то, вот, ну ничего тут не изменилось, да? Вот встреча даст. Ну, она вам даст еще только больше переживаний, эмоций разных, да, неопределенности. 3 старших аркана. Ну и как это повлияет на вашу жизнь? Ну, вы, скорее всего, уже окончательно сможете отказаться от этого человека. Скажете, нет, ну это точно не то пальто, не мой человек, но она почему-то очень важна, эта встреча будет. Потому что много старших арканов нападало на вопрос, что это в вашей жизни даст, да, вот, ну, что это для вас это лично даст. Это по-любому даст какие-то... Вот вы поймете, что там ничего не меняется, да, не готов человек меняться. И только вот еще вот, ну, жертва какая-то, ну, ничего человек не хочет менять, вот так вот. Для вас это даст много каких-то переживаний, мыслей, страхов, да, неопределенности еще больше даст, эмоции будут разные. Но вы в итоге решите, что, ну, короче, вот правильно я решила пойти в новый, да, нахер мне это все это надо вообще, да, ну, раз ты не меняешься. Встреча, говорю, она либо ночью произойдет, эта встреча, либо она какая-то тайная. Почему встреча-то тайная? Ну, потому что здесь, скорее всего, вы любовница, да? Опять же, ну, Верховная Жрица, я говорю, еще один старший аркан. Хорошо. Что для вас лично вот позитив, какой несет вот эта ситуация лично для вас? Блин, столько старших арканов. Лично для вас позитив несет. Понятно. Одни старшие арканы. Девчонки, что творится-то вообще? Лично для вас какой позитив несет? Ну, во-первых, здесь, знаете, вот если вы на это так посмотрите, для вас это просто возможность получить плотские такие удовольствия, да, прямо оторваться на всю катушку. Вот. Ну и еще, знаете, перестать справляться с этим, то есть освободиться от этого, да, и пойти уже к каким-то своим целям. О чем вы мечтали, да, может быть, еще, знаете, здесь для кого-то я теперь точно знаю, какой человек должен быть рядом со мной. У вас такое, знаете, появится путеводная звезда. Мы же вот не можем нормальных мужиков оценить, пока говнюков не наедимся, да, вот, и здесь то же самое, здесь какая-то такая прослеживается, знаете, я теперь знаю, как не надо, да, как мне не надо. Только не забудьте обязательно прояснить, как надо, чтобы Вселенная знала, куда вас вести дальше. Потому что адрес такси надо называть, да, чтобы не вот там отвезите меня куда-нибудь, да, только чтобы я здесь не оставалась, а куда, да, обязательно прям даже вот это очень хорошо будет вам прописать, даже вот карту желаний, что ли, вот прописать. Я как-то на канале «Сила Вселенной», по-моему, выкладывала классный, офигенный инструмент. Там, если зайти в меню, там в файлах должно быть это анкета радикального проявления. По ней желание загадывать. Да, на это надо потратить час-полтора, потому что тебе там в письменном виде все надо написать. Но это с подсознанием своим, когда мы пишем рукой, да, не просто говорим, а пишем рукой. То есть мы как бы это формируем в пространстве, ну, придаем жизнь вот этому, да. Плюс мы общаемся напрямую с подсознанием.
Попробуйте. Я трижды по этой анкете загадывал желания, не все один в один сбылись. Единственное, в желаниях не должно быть участвовать «хочу вот именно вот этого человека». Да? И такое нельзя, это нарушение свободы выбора человека. Вот. Просто качество перечислите, да, вот. Не надо писать, чего не надо, да, а какое, да, то есть если вы не хотите, чтобы он был там балаболом, не будем ругаться матом, да, хочу человека, который будет искренен со мной, да, вот, ну, воспринимать меня там как друга, и не просто как там резиновую Зину, да, то есть вот такие вот, то есть прописать это все нужно, вот. И оно прям сбывается один в один, правда. Ну, попробуйте. Вот здесь вот эта ситуация, она вас как освободит. Она даст вам вот этот толчок на будущее, да, какой-то вот, ну, я теперь знаю, что мне надо. Понимаете? Вот это для вас несет позитив, вот эта ситуация. Хорошо. Очень много старших арканов нападало, говорю, либо оно прям вот-вот должно произойти, либо это действительно очень такое событие, которое меняет жизнь. Так, что еще? Стучит, гремит, на пороге стоит. Что стучит, гремит, на пороге стоит. Но это может быть изучение, обучение, да, разобраться в каких-то деталях, может быть, разобраться в каких-то документах. Давайте я сейчас подраскрою. Что еще стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит. Угу. Ну, я думаю, что здесь это больше связано с работой, с вашей деятельностью, чем вы занимаетесь. Как-то, знаете, досконально навести порядок, вот чтобы вот, ну, не было конфликтов каких-то, особенно кто из вас вот в руководящей должности, да, здесь, я думаю, показывает, что надо разобраться в каком-то моменте, навести порядок, да, чтобы вот, ну вот, дьявол — это козерожья карта, козероги, они с холодной головой наведут такой порядочек, да, что, ну, все как часы будет работать. Они, козероги, сами очень ответственные, требовательны к себе, да, соответственно, они, из них вообще хорошие руководители получаются, да, ну, кто такой прям с полноценной козерожьей энергией. Вот. Они выполняют все свои обязательства, соответственно, конечно, у них тоже не забалуешь, но ты будешь обеспечен всем, да. Вот здесь просто надо будет разобраться в каких-то вопросах, детально изучить какой-то вопрос, из-за чего вот эта вот ситуация получилась, да, вот, чтобы вот успокоить какое-то общее волнение, что ли, вот. Либо чтобы избавиться от конкурентов, ну, точнее, быть конкурентоспособным, да, вот здесь, я думаю, больше работу показывает, вот вас как-то вот подтолкнет вот это, что вот надо будет вот достигнуть, да, вот самому взяться, может быть, кто-то, значит, знаете, просто организует себя, потому что дьявол, он очень организованный, тайм-менеджмент, я не знаю, там расписание, что, ну, ежедневник, да, вот, то есть просто вот здесь нужно будет вот собраться, чтобы хорошенечко поработать, достигнуть высот. Потому что если мы будем там шалтай-болтай, да, работать, естественно, у нас никаких результатов не будет. У нас и результаты такие же будут, шалтай-болтай. А тут нужна быть такая организация. Вот. У всех по-разному, говорю, либо у кого-то как руководителя, либо это свою собственную работу организовать, и ты, когда ты сам на себя там работаешь, ты сам себе и начальник, и коллектив, да, вот, ну, то есть вот понятно, что к себе уже все претензии, как говорится. Что это даст для вашей жизни? Что значит? Ну, пока еще это ничего не дает, это начало пути какого-то.
Пока это переходы на ближайшее время в какой-то вот, ну, на более высокий уровень не дает, это просто, знаете, здесь и сейчас. Здесь я больше думаю, даже это не для финансов, а для собственной жизни нужно это будет сделать, да, ну, какие-то такие вот сиюминутные моменты, которые вот нам надо просто вот порядок навести, да, чтобы дальше уже спокойно можно было двигаться. Но это какое-то начало пути, но не прямо вот такое, что как-то вот сейчас поменялся из-за этого жизнь, нет, это просто наши такие хлопоты такие ежедневные, да, ну такое вот, как организация пространства своего. Так, хорошо. Что еще стучит, гремит, на пороге стоит? Что еще стучит, гремит, на пороге стоит? Ребенок. Ну, не знаю, может быть, у вас там ребенок в детском лагере, и приедет, да, уже скоро там, или там, может быть, он там у бабушки в деревне скоро вернется. Ну, часто, ну, или забота о детях, да, вот. Сейчас давайте я подраскрою, что тут стучит, на пороге стоит. Что-то вот... Нет, это позитивное, тут любому что-то, наверное... Ага. Нет, здесь просто забота о ребенке, какие-то вот, знаете, я не знаю, ну, что-то связанное с ребенком. Это не тяжелое, это не какие-то такие вот истории, да, все. Просто какие-то бытовые моменты. Возможно, где-то надо будет позаниматься с ребенком, да, потому что что-то вот тут какие-то есть дисбаланс, да, ну, может, какой-то конфликт просто решить, вот он там, у ребенка конфликт там со сверстником, да, вот просто этот конфликт решить, да, например. Вот, может быть, где-то вот ребенок чего-то будет недопонимать, и надо будет ему просто это вот объяснить, да, но здесь вот забота о ребенке, это однозначно, может быть, просто пойдете куда-то, где вот, ну, не нравится вам, вот тут на родительских собраниях, да, сейчас начнутся перед учебным годом, вот, ну, здесь просто материнские обязанности идут, вот. То есть они не напряженные, там не то, что какая-то, если ситуация, то она очень такая разрешимая, легкая, такая, знаете, ну, вот. Так что здесь, ну, либо прям вот ребенок, да, на пороге, то есть возвращается, может быть, от бабушки из деревни там или из лагеря, вот, либо просто вот вопросы с ребенком, да, решить, может быть, вы вообще еще не оделись в школу, да, не собрались, мы тоже почти в последний вагон запрыгнули, тоже вот только недавно ходили, собирались в школу, вот. Для вашей жизни что-то дает? Ну, для вашей жизни дает счастье, гармонию. Все счастливы, все довольны, все хорошо. Я говорю, здесь просто что-то по-легкому. Так, что еще стучит, гремит, на пороге стоит? Ну, такие бытовухи показывать начали, да? Что еще стучит, гремит, на пороге стоит ближайшие 10 дней? Ой, солнце. Ну, я не знаю, может быть, солнечная погода, конечно, у вас будет на пороге, да, в ближайшие 10 дней. Вот, но вообще эта карта, ну, солнце же видно, да, вот, карта какой-то, может быть, популярности, может быть, это карта хорошего подарка. Давайте я подраскрою. Финансовое какое-то поступление хорошего. Либо это просто карта праздника еще, да. Может быть, вы куда-то отдыхать поедете, да, там, не знаю, там на экскурсию какую-нибудь, там что-то такое. Либо на праздник вас пригласят. Может, у вас там девы есть, да. Сейчас у дев начались дни рождения. Вас там на праздник пригласят. Вот. Что тут у вас... Ой, еще раз солнце продублировалось. Ну, слушайте, где-то вот что-то вы будете очень счастливы, правда.
Такое, знаете, вот состояние такое радости. Я говорю, либо, может быть, себе какую-то покупку себе сделайте, не знаю, какое-нибудь золотое украшение, которое, потому что солнце золото символизирует, какое-нибудь золотое украшение какое-нибудь, которое давно хотели, да, либо там, говорю, какое-нибудь платье красивое, вот что-то такое здесь. Ой, что действительно приятные прямо эмоции. Я говорю, скорее всего, на какой-то вот развлечение, праздник, вот прям, ну это будет очень здорово. Прям вам вот счастье, вот эмоции полные штаны будут. Что-то очень приятное, приятное, приятное. Так, а это что значит? Это о чем? Ой, это, скорее всего, опять показали того чувачка, да, вот этого. Может быть, это его, но здесь вот как-то радостно встреча пройдет, но здесь почему-то, вот говорю, опять вот внутренний конфликт, и солнце-то выпало, да, вот рядом с этой совой. Но все-таки, если это праздник, на праздник кто-то пойдет, нет, с мужчиной встречи, что ли? Такое, да. Что-то вот, ну, здесь будет счастье, да, здесь будет как-то вот, я говорю, может, он в красивое место какое-то вас отведет, опять вот романтику какую-то устроит, но вот опять конфликты после него остаются. Здесь продублировали просто мне информацию, продублировали информацию. Что еще стучит, гремит на пороге у вас стоит? Еще пару картишек достанем и будем заканчивать. Что еще стучит, гремит, стоит? Ну, это работа могут показывать, да. Она тоже, опять же, выпала рядом вот с лупой у нас. Это может быть работа, либо какой-то конфликт, да. Может быть, просто уборка генеральная, ну, если уж так вот по лайту, да. Что у вас тут стоит? Я думаю, что это уборка. Может быть, кто-то будет расхламлять вещи, ну, шкафы, да, вещи какие-то там отдавать. Я думаю, генеральную уборку просто сделаете. Скажете, блин, что-то вот, как у женщин обычно, две проблемы. Нечего носить и мало места в шкафу, да? Сделаю-ка я генеральную уборку. Разберу эти вещи, а то я прямо ими завалена. Вот, надо освободиться от каких-то вещей. Ну, какие-то, не знаю, отдадите кому-то, просто расхламитесь. Вот. Что значит? Ну, это да, это как-то, вот знаете, это не делает вас там совсем прям победителем, или какие-то планы на будущее открывает. Это просто вот, я не хотела этого делать, да, глаза мои, не хотела, чтобы мне глаза на это смотрели, но сделать надо. Вот что-то просто будете решать, какие-то вот ей вопросы. Просто почиститься, обнулиться как-то. Но это очень хорошо. Кстати, вот такие генеральные уборки очень хорошо делать. И прям начать надо с рабочего стола на компьютере, и закончить шкафами, да, вот прям потому что, чтобы запустить ветер перемен вообще ну, в свое пространство. Вот, не может ничего к нам в жизнь прийти, пока у нас место занято. Вот, поэтому тут надо просто периодически это все нафиг чистить, чтобы не было никаких залежей и не образовывалось болото. Вот вы, походу, этим и займетесь. Ну и еще что у нас тут? Еще одну карту достанем. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ой, дом. Семья, я не знаю, может быть, семейные какие-то, ну, либо вот опять тоже вот рядом с ребенком выпало, вот у меня как дублируется, да, информация-то, вот, то есть семейные дела, домом заниматься, семьей заниматься. Что еще стучит, гремит, на пороге стоит? Да, просто тут еще, знаете, защита семьи здесь идет. Вы знаете, кого-то отвадить надо из вашего дома, возможно, от кого-то. Ну, какого-то
человека, который вот, ну, знаете, этот человек, я не знаю, это может быть кто угодно, свекрови там, не знаю, там, соседи, неважно кто, да, вот просто вот этот человек приходит и вечно у вас, вот как придет, и вас вечно там то с семьей ругаетесь, то еще что-то, человек такой, знаете, раздрайв приносит вот в ваш дом, да, и вот, возможно, вам придется навтыкать кому-то люлей, чтобы этот человек больше к вам не появлялся, да, просто вот, возможно, вы до этого еще как-то, ну, туманно это видели, да, а тут что-то скажете, да, блин, вечно какая-то хрень происходит, когда ты появляешься в нашем доме, да, и вот здесь прям вы можете прям очень по-жесткому отрезать. А почему у вас это... Ну, хочется спокойствия. Да, хочется спокойствия, чтобы вот, ну, уже не было вот этих негативных эмоций каких-то, да, просто уберечь свою семью от каких, ну, от всяких козя-базя, да, вот, ну, защитить свою семью. Что это для жизни вам даст? Ну, переход на новый уровень, защита, процветание, да, расширение возможностей, ну и вообще просто вот защита. Да, порядок, устой. Тоже два старших аркана. Кстати, вот это, по ходу дела, давно надо было уже сделать. Вот. Порядок, покой, все по правилам, как мне надо, да, то есть они как там, чтобы никто не лез своим языком там грязным в мои дела, да, то, что там что-то не так делаешь или еще что-то. Вот, просто будет порядок будет, короче, вот так вот. Обе карты такого порядка четкого, да, спокойствия. Он жизнь даст. Слушайте, ну, возможно, это как-то лишает вас какого-то ресурса, да, может быть, у вас там свекровь там приходит или теща домой, она деньгами помогает, да, но при этом, блин, ну, считает, что она здесь уже и хозяйка, да. Вот, возможно, это, ну, потеря какого-то ресурса вот от этого идет, да, то есть, ну, денег меньше станет, но, в принципе, просто надо будет распланировать, да, как там жить дальше, может, финансовые планы свои поставить, обойдемся без этой помощи, как говорится. Для вас это, кстати, очень хорошо. Вас это подтолкнет к развитию, но к своему собственному порядку вот в вашем доме, в вашей семье. Такая вот история у нас. Ну, так, совет. Я не взяла никакой карты. Давайте, ну, давайте вот отсюда достанем. Совет вам на вот эти ближайшее время. Какой дадут карты? Это сейчас обращайте внимание на свои эмоции, на свою интуицию. Вот про это эта карта говорит. На свои эмоции очень важно обращать внимание, потому что вот иногда мы это на ком замазываем. Наша интуиция всегда через эмоции, через тело предупреждает, когда нам опасно, от чего пора избавиться, куда тянуться, да, вот здесь вот нужно обратить внимание на свое подсознание, да, вот на то, о чем вам говорит тело, ваши эмоции. Да, и отдыхать надо. Отдыхать надо. Еще, кстати, Луна в Ленорман иногда про профессию, про вашу говорит. Вот. И про притяжение. Во-первых, говорят, не забывайте отдыхать, не забывайте спать. Вот. И находитесь только рядом с теми, кто вас поддерживает, кто вам по душе, с кем вам приятно общаться. И на какую-то магию указывать здесь. Может быть, ну, кто из вас там занимается там, ну, ставы может ставить, да, вот здесь вам в помощь может это прийти, магия какая-то. Угу. На сны еще надо обратить внимание.
Ну и какая-то магия. Здесь однозначно вам в помощь. Ну, может, для помощи став какой-нибудь поставить, да, там, если вы это знаете, такие ставы. Вот. Ну, не знаю, там даже элементарно, там, если делаете травяные свечи, да, то есть свечами почистить пространство, особенно то место, где вы спите. Здесь вот эта вот история. Ну, мои дорогие, в любом случае я вам желаю, чтобы все-все сложилось наилучшим образом для вас и вашей души. Я, конечно же, с вами не прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.